Секреты музыки. И снова секреты музыки представляют электроувечье. Когда-то у доктора Зуба и электроувечья были хорошие времена. Группа провела концерт с театром Маппет, и платили им неплохо. Но хорошее не могло продолжаться вечно. Спустя 5 лет электроувечья были уволены, что изменило их жизни навсегда. Пока было Маппет-шоу, все было очень даже неплохо. При такой популярности секса было немерено. Мне даже случилось переспать с Джоси из Pussycats. Тогда, когда это еще что-то значило. Но Кермит не смог выплатить аренду за театр. Бандюки нас закрыли. Со внезапным исчезновением источника доходов группа начала крутиться как только могла. Детские вечеринки, бар-мицвы и даже уроки игры на пианино для детей. Да охереть! Я от тебя прямо обоссаться готов. Ужасно! У группы были не только финансовые проблемы. Да ладно, Томми Ли богатый, симпатичный. Не может быть, чтобы все было так плохо. Ну, типа он меня гепатитом С заразил. Мне осталось жить всего 5 лет. Сиськи покажешь? Иди ты на, Говард, я умираю. Группа связывала надежды на возвращение с выступлением на шоу «Мы ищем таланты», но предвидеть последствия для самого любимого участника группы было невозможно. Все видели? Барабанщик бился как тряпичная марионетка в эпилептическом припадке. Слезь с меня! Собраться снова? Сейчас? Не будет этого, братишка. Но ты прикинь, друг, животное умер. Зуд? Давным-давно не видел Зута. С тех пор, как его приняли в Токио с 37 фунтами ганджубаса в сумке.